А что это вы здесь делаете? А? Первые два сигнала сразу рядом. Что нашел? Офигенную пробку. Ну, первая пробка тоже офигенная. На бару задобрить надо. Всем привет. Приехали сегодня снова в деревню. Сегодня я не один. Сегодня мы втроем. Ванек. Ванек, скажи привет. Привет всем. Ванек сегодня с Аськой 350-й. Да, вот она. Посмотрим ее в действии. И еще у нас ушел Терк 705. Он уже ищет сигналы. Ну и я со своей Аськой. Ладно. Собаки уже лают, встречает нас деревня. Идем искать. Снова ветер. Поднялся. Так, пацаны где-то вон там ходят. Не видно. Снег еще он лежит. Не знаю, как будет. Слышно, на ветер снимаю. Но у меня первая находка. Сигнал был не очень. Я ее глазами заметил. Второй раз лопатой чуть по ней не саданул. 3 копейки. Сейчас глянем. '52 год. Нормально такой сохранчик. Бодренький, блестящий. Обалденное начало копа. Ништяк. Берем. Так, первый монитосик. Начинаем сегодня с советов. Забыл я сегодня наушники. Уже голова болит от этого писка. До этого нашел шляпу вот такую медную. Это я как понял. От петли, наверное, обломок. Взял, чтобы не выкидывать. Ладно. Походим еще, поищем. Погода пасмурная сегодня. Дождь еще этот дал. Напались. Сайт вообще ништяк. А это у нас вообще хороший. Даже жолик не стертый. Даже жолик не. Виндосик. Ну да. 1795 вроде. 73 только пидос. Ну да, царек. Сафронком интересный. Может даже не хуже. Да нет, хуже добитый. А вторая какая? 73-м. 3 копейки. Интересно. Ну она убита. Не убита, а темная. Так ну не в темная. Ну да. Он ведь тоже ничего. Нормалек. Ну да, хоть что-то. Кажется, дождь начинается. Да, вот дождь это вообще. Ну вот что приблуд нашел. Типа петельки, что ли, Ну да. чего-то. Гюльзач. Мостинский. Нормально. Лопатка его разворотил. Петельку надо забрать. Ну в ямку не кидай. Сам же будешь потом копать. Да нет, я уж понял, тут тоже много кто кидает в ямки обратно. Нормально. А вон еще что, тоже дома, да? Ну да, на ту сторону не перейдешь сейчас. На ту сторону речки сейчас не перейдешь. Местный житель ничего не рассказал хорошего. Да нет, так пообщались. Да, сейчас бы туда в лес. Там походить. Ну да. Да, Пошел, нельзя туда перейти никак. лес.
Так, ну лес лесом. Вон, о, крышу видно, домик отсюда прям вижу. Но разобранный. Крыша разобрана, домик. Стены одни стоят. Ладно, лес лесом. Ходить надо. Нормальняк. Да, вот крестик, кстати, зачет охрененно. Крестик зачетный. Патинг такой красивый. Даже двухсторонний. Да, тоже не хрена. Ага, одного. Да, красавчик крестик двухсторонний, тем более. Крестик один и все. Красота! Вывалился непонятный кругляшок, вот такой вот гнутый. Я даже сначала не понял, что это монета. Решил немножечко посмотреть, почистить, что это. Но это оказалась монета. Советик. Ну, это, скорее всего, трешка. Сейчас попробуем разглядеть год, если получится. Нет, сомневаюсь, что-то разглядеть здесь. Дома, если посмотрим только. Ну, это точно 3 копейки. Поздних Советов. Герб видно. Все равно находка. Берем. Сигнальчик был. Не знаю, пока отпечаток нашел. Отпечаток вижу. А что там, не знаю пока. Сейчас буду копать. В прямом эфире выискивать. Отпечаток похож на монету. Да, что-то выкинул. Вот куда выкинул? Ага, в руки. Вот она. Вот она. Красавица. У меня империя. Сохранчик тоже супер. У тебя что? Давай. 2 копейки 1870. Блин, ветер. Класс. Сохран обалденный. У меня вон отпечаток вообще. Я сначала отпечаток увидел. Прям вообще непонятно, что. Пока еще. Ух ты. Флешка интересный. Ну так-то да. Здесь вообще Смотри, куски. Да, это только отмачивать. Это отмачивать. Ну что, это какой-то тоже. По гурту. Непонятно тоже. Вообще непонятно. Хороший. Ну, тоже монетосик классный. Ну, вроде бы начинается. Ну, просто так хабар. Ну да. Мы сейчас еще кушать будем, его поддобрим еще. Так я до поля не дойду, наверное, сегодня. Ну это же хорошо, с одной стороны. Если такие находки. Я по этому месту уже 20 раз хожу. Вот они, ямки-то. Вот только что прям закапывал. Ладно, походим еще посмотрим. Так, ну вышел я в поле. Дождь моросит. Моросит. Не только я в поле, оказывается, вышел. Что-то копают. Так, ну, у меня сигнал. Толкнул я ногой. И вот лежит звезда. Звезда.
Гард, наверное, какая-то была. Или накладка наша что-то. Молот и пока непонятно что. Ладно, потом будем разбираться, что это. Надоело по деревне мусор ходить собирать. Пусть на поле нет сигнала, но зато если есть сигнал, то находка. Походим, посмотрим. Что-нибудь еще да будет. Очередная находка. Почти верховая. Замочек вот такой вот. Маленький. Но тоже старенький. Ушко целое у него. Чуть погнутенький. Нормально. Нет, закрывать я не буду. Тоже находочка. Берем. Ветер сильный здесь в поле. Ноги, ужас, что творится. Вторая подошва. Но не унываем. Ходим, ищем. Наконец-то долгожданная находка. Прошел он туда в конец поля. Вот до этих деревьев еще дальше, туда, до дороги. Назад иду. Дальше, наверное. Ну и вот находка. Не зря я сюда пришел. Вот он лежит. Крестики. Пусть даже такие простенькие. Обычный дубовичок мужской. Ушко, главное, целое. Небольшой. Целенький. Даже ни капли не гнутый. Надо водичкой помыть его и все. И будет нормально. Вот такая зелененькая. Отличная находочка. Ветер сильный. Не знаю, извиняюсь, если будет плохо слышно. Походим еще немножко. Время есть. Нашел путевод. Около домиков уже. Больше не видно никого нигде. Ладно. Что еще попадется, покажем. Радует все-таки это поле. Пусть не изобилием, но разнообразием. Это какая кормушка должна быть? Здоровая. Так, это еще одна находочка. Ладно, не будем заострять на ней внимание. Дальше пойдем. Догнал я пацанов. Нет, ну это просто нереально. Столько пройти. Вот один более-менее сигнал. Пугать, походу. Не знаю, пока не смотрел. Да, пуговица какая-то. Но с ушком. Целое ушко. Каким-то гербом.
Пуговка с гербом. Все равно интересно, главное, ушко целое. Сейчас догоним. Посмотрим, что у пацанов. И, наверное, повернем в обратную сторону. О, шваркнулась. Да. А, гля, пятачок хороший. Пятачок, 32-й. Ништяк. Это пятак. Думаешь? Угу. Думаю. У меня Елизаветинская меньше. Елизавета, конечно, не Екатерина. Не, Елизаветинская у меня меньше была. Ну ништяк, отмочится. Ну да, подбьется снегу чуть-чуть. Классный монитосик. Ну, там копейку серебром поднял. Ну, в смысле, 1 копейка серебром. Я понял. С убитым. Тоже так чуть-чуть оттер. 1750 копеек. Классно, нормально. Понял. Вот только я ушел на поле. Вот тут вот там пятак. Вообще. Да. Нормально. Теперь ты своими. Да, нечем хвалиться. Да ладно, не может такого быть. Столько уйти. Столько пройти, их похвалиться нечем. Вот это серьезно. Ну. Не может такого быть. Вот одну хрень какую-то нашел. Типа медальон, он был, что ли, брошка. Или иконка, что-то такое там было. Ну, прикалывалась. А больше ничего. Да, типа брошки. Ну, что-то такое, да. Она не серебряная случайно. Да не, она легкая какая-то. Это какой, Андрюх, ты говорил год? Ну да. Что, не разобрался, что это? А, это, серебром. Серебром. Серебро, Вань. Серебро? Да. Нет, 36-38 серебро. А Да. вон есть чекуха. Даже проба есть? Не знаю, как проба. Почему ты говоришь, она убиенная? Она отмочится еще. Не, ну отмочится, нет, с одной стороны, старовейшая. Да, она трава, кстати, наоборот, сахарская будет. Да? Угу. Ну, вот видишь, серебруха тоже. Ну, вот. Не зря, значит, пошутил. Иконка едва ли, а вот брошка какая-то серебряная. Серебро 36. Ну, нам что-то есть, типа проба. Ну-ка. Вот. Да это клеймо. Ну вот. Ну, клеймо есть, а там. Там может где-нибудь и проба есть. Она проба могла быть и на самой иголке. Ну вот, а я тут совсем думаю, все плохо. Да нет, еще неплохо. Ну что, перекусим может? Война войной, а обед должен быть. Перекур. Перекур. Так, чайку попили. Пацаны перекусили. Снова я в поле. И первый сигнал. И сразу вот она лежит. Монитосик. Это 1 копейка серебром, по-моему. Да, 1 копейка серебром. Сейчас глянем год. Сороковой, по-моему. Если не ошибаюсь. Да, 1 копейка серебром, 1840 год. Ну, сохранчик такой бодренький. Нормально. А здесь у нас что? Как тут сохран. А тут его нет вообще. Сейчас об что потереть бы. Да, тут абсолютно лысая. Гладенькая. Но хоть с одной стороны бодренький сохран. Дальше идем ищем. Ручка дверная попалась. Латунь. Шкрябнула ее лопатой. Вроде бы старенькая.
Но ее мы не берем. Сюда вон на край бросим. Пусть лежит. Прошлялся больше часа. Ни хрена ничего. Гильза вот такая. Не стрельная. Не пойму, чем-то вот тут она как забита. Все равно. Да, это чем-то забита она. И вот сейчас сигнальчик. Я даже перчатки снял. Мелкая сильно. Конинка обычная. Просто меленькая. И все. Ухожу я отсюда с поля. Подустал. Обувь ни на что не похожа. Лопата тоже тяжелая. Ветром качает. Ветер сильный. Что-то гроет. Нет, я сейчас немножечко по деревне, по самой походу. Не будет там находок, значит последняя конинка. И так сегодня считаю неплохо. Ладно. Дождь не прекращается, весь день моросит. Нелетная погода, по полям ходить. Пойдемте по деревне походим, может что-нибудь зацепим. Ну показывай, что это там? Ну вот. Вот отпечаточек от нее. Красавица лежит. А ведь я же здесь ходил. Ты же здесь ходил, да. Вот они ямки-то рядом все. 770-й. 1 копеечка. Что хочешь сказать, как у меня двушка? 770? Да. 800. Так, кадр сигарет не будем показывать. И вот она от нее тоже, видать, отпечаточек, да, наверное. Ну да. Ямки мы с собой закапываем. Да. 870. Блин, бодренькая. Бодренькая. И 30-го вообще бодренькая, кстати. 30-ки. На эту сторону мыть надо. Класс. Патинка такая зелененькая. Да, свеженькая, да? Подтертая, правда. Здесь вот 5 копеечек. Пятачок 30-го? Да. Блин, красавчик тоже. Металл хорошо делали. Он такой. Что такие уже было в эфире. Да, пятачочек И классненький. вот 73-й тоже. Смотри, они как свежие, да? Свежие. Это же не коррозия практически. Просто позеленили и все, да? Ну да. Ну вот. Ну вот, такие монеточки под конец попался. Нормально. Хабр. С этой стороны, видать, плохо. Видите, ее прям съела. Ну, она ототрется. Одна сторона хорошая, да. Да. Черный. Под ноги попал. Смотри, не упади. Ну что? Что, надо собираться потихонечку. Так, ну, выкладывай. Что ты, все что ли? Да, выкладывай все, что есть. Посмотрим. Ничего себе. Это такая... Монета. Гнутая серебрушка. Ну, последнее. Какой год? 23-й. Нормально, десятюленечка все равно выпрямится. Ну вот и с серебром. А это толстая что? Медная, да? Екатерина. Елизавета. Елизавета. 2 копейки. Елизавета это после Петра, да? Ну да. Кто это? 1760. Нет, Катя. Я вот тоже понимал цитату. Екатеринский вензель. А там она до какого года? Ну вот что-то мне кажется, что это слишком толстый для двушки. Пятак это походу. И орел Пятаковский. Да, представляешь, как эти монеты, как их таскать было? Да. А их вообще вот такой был, Классно. как 3 штуки. Так, ну и все. Всех заматывали и обматывали, короче, вокруг тела таскали такие. Ну да, на этом заканчиваем. Да, все. Че, куда дальше? В следующий раз? Видно будет?
Да. Я тоже там в конце еще прям 3 раз. Вот место на это. Вот Все, кино не будет. Электричество кончилось. И я того же мнения. И я. И я. И я. И я того же мнения.